Привет, меня зовут Виктория Сидорович, и сегодня у нас вторая тренировка Barre Fitness вместе с тренером Катей Глушко. Как вы поняли, это уже наша вторая тренировка. Как показали ваши отзывы, первая вам очень зашла, а значит и вторая тоже очень зайдет. Сегодня у нас будет тренировка также на все тело, но теперь мы добавим немножко координации и баланса. Что вам понадобится для тренировки? Это коврик, кубики. Сегодня у нас будет тренировка с блоками. Если у вас нет дома блоков, вы можете заменить их обычными книгами. И, конечно же, стульчик, потому что как же барра без стульчика. Так что собирайте все нужное и давайте приступать. Ну что, друзья, начинаем нашу тренировку. Для нее вам понадобится стул, коврик, немножко места и вот такой вот инструмент, который называется блок для йоги или кубик для йоги. Если вдруг у вас его нет, то ничего страшного, вы можете заменить его книгой. Если нет такой толстой книги, то просто несколько книг тоже подойдут. Итак, мы с вами становимся, ставим ноги в уже привычную нам с предыдущей тренировки вторую позицию и блок располагаем под 45 градусов относительно вашего коврика. Правую ногу сейчас мы ставим с вами на кубик. Вторая нога у нас внизу. Найдите правильное расстояние, для этого сядьте один раз и убедитесь, что ваше колено находится над пяткой. Получилось? Супер, у тебя идеально все вышло. Опускаем руки, вытягиваемся макушкой вверх, делаем глубокий вдох. На выдохе раскрываемся руками через сторону и начинаем опускаться вниз. Садимся и возвращаемся. Стараемся вес распределять на 2 стопы. Помним, что мы опираемся на 3 точки на стопе, на большой палец, на мизинец и на пятку. Отталкиваемся мы и ногой, которая у нас на кубике, и ногой, которая у нас на полу. Еще один раз. Хорошо. Давайте теперь руки зафиксируем в сторону и при подъеме будем соединять их. Хорошо, еще. Вверх. Вверх. У нас с вами еще 4 раза. 4. 3. Еще 2. Отлично, стоп внизу. Теперь мы добавляем подъем на носок второй ноги и поднимаемся вверх и снова садимся. Носок поставить, вверх и вниз. Все получается? Да. Хорошо, тебе видно? Да, все хорошо. Ребят, ну я надеюсь, вам тоже видно. Еще один раз. Удобно. Удобно. Все это относительно, конечно, в этом мире. Еще один раз. Но зато ноги хорошо работают. Стоп здесь. Делаем маленькие пружинящие движения вверх. Мышцы живота подтянуты, копчик у нас опускается вниз. Вот здесь ребра и таз мы стремимся соединить. Ноги уже работают, еще немножко. 4, 3, 2. И поочередно поднимаем то правую, то левую ногу. Руку. Ногу тоже можно поднять, если получится. Присылайте нам видео. Вверх-вниз. Хорошо. Еще один раз. Отлично, есть. Мы поднимаемся с вами наверх и заканчиваем движениями на каждый счет, точно так же, как начинали. Еще 2 раза. Супер, отлично. Теперь развернитесь, пожалуйста, по вашему коврику. Кубик давайте поставим ровно. Угу. И та же нога у нас будет на нем зафиксирована впереди. Итак, вес переносим на кубик. Вперед. Сзади стоящая нога у нас поднимается на носок. И мы находим такое положение, чтобы вам удобно было опуститься вниз на колено. Попробуем? Есть, отлично. Когда мы это делаем, у нас колено впереди стоящей ноги должно быть над пяткой, плечи опускаем. Если вдруг вам сложно будет удерживать баланс, вы можете уже здесь использовать ваш стул для баланса. Если нет, то повторяем за нами. Стены. Да, можно стены. Можно что угодно. Диван, подоконник, гладильные доски. Чуть-чуть быстрее. Старайтесь выталкиваться впереди стоящей стопой, впереди стоящей пяткой и думать про правую ягодицу в данном случае. Еще 4. Еще 3. Локти направляйте в сторону, макушкой тянитесь вверх. Внизу 3 пружины. И 3, 2, 1. Мы раскрываем руки в стороны. Есть. Итак, сесть, раскрыть руки в стороны. Мы уже не пружиним? А мы просто садимся вниз, уже не пружиним, да, просто задерживаемся. Еще 2 раза. Еще 1 раз. Хорошо. А теперь мы задержимся внизу, стоп, раскроем руки в сторону и соединяем локти к центру. Тянем к центру. Есть. Вот представьте, что вы тянете со стороны такую резину. Ощущение сопротивления добавляете к движению, и еще больше локти к центру тела, как будто соединить их хочешь. Да, чувствую лопатки. 2,
1. Руки впереди, допружинить. Отталкиваемся от блока. Чуть-чуть. Тут сказали не ныть. Чувствовать жжение – это нормально. 3, 2, не вышло. Поднимаемся вверх. Нереалистично оказалось по поводу ныть, не ныть. Итак, мы с вами теперь будем наклоняться вперед. Старайтесь наклонить таз вперед, сложиться в области тазобедренного сустава, сзади стоящую ногу согни, да, вес все равно у тебя впереди должен быть, на впереди стоящий. Мы наклонились, есть. Дальше мы с вами садимся, руки сгибаем перед собой, вытягиваем их вверх, к себе и вернуться в положение наклона. Но вес у нас все равно сохраняется на передней ноге, согни колено чуть-чуть. Снова сесть, вверх, ягодицы у вас по-прежнему работают. Сесть, вверх. И когда мы наклоняемся, тоже. Мизинцы назад, конечно. Это полезно. Еще раз. Это точно. Хорошо, давайте сделаем последний. Остановитесь вверху, есть. И руками пружиним вверх, запуская движение мизинцами. Откройтесь грудью, почувствуйте мышцы на задней стороне плеча, на лопатках. Подумайте про осанку, про красивую, правильную. 3, 2, не только про ногу, которая впереди стоит. 1. Хорошо. Подтяните вперед стопу. И теперь мы делаем небольшой шаг назад, чтобы нам удобно было ногу, которая на кубике, поставить на пятку. И наклониться к ней. Выдохнуть. Немножко расслабить ее. 3, 2, 1. Давайте повторим все то же самое на вторую сторону. Я напоминаю, что мы начинали с вами с широких плие. По диагонали под 45 градусов помещаем наш блок. Ставим теперь левую ногу в сторону. Вытягиваемся макушкой вверх. Ноги ставим достаточно широко, чтобы удобно было присесть. И коленный сустав был над голеностопом у нас внизу. Руки в стороны. Медленно сесть и вернуться. Копчик под себя. Представляем, что сзади нас стена, по которой мы скользим лопатками. Еще вдох. Вик, ты если что-то не получается, кричи мне, хорошо? Есть. Чуть-чуть быстрее. Вниз. Да. Я услышу, обещаю. Ребят, мы помним, что мы с вами вес распределяем на всю стопу. Ни в коем случае коленями не заваливаемся внутрь. 3. Еще 2. 1. И теперь внимательно. Сесть, поднять носок и подняться за руками вверх. Сесть, носок и наверх. Еще 2 раза. Сесть, носок, наверх. Еще 1. Сесть, носок, наверх. Внизу стоп, удержать, проверить колени, толкнуть их наружу. Попружинить. 4, 3, 2, 1. Поднимаемся вверх и заканчиваем серией движений, с которых мы начинали. Вниз-вверх. Сесть. Еще. Сесть. Подняться. Нам остается 4, 3, 2, 1. Отлично. Хорошо. Разворачиваемся на вторую сторону. Давайте мы останемся вот ориентированы сюда же, просто левую ногу будем фиксировать на кубик. Итак, левую ногу мы ставим на кубик, смотрим вперед перед собой. Начинаем мы с вами с приседания на одной ноге и возвращаемся. Еще сесть. Есть. Локти направляем по сторонам. Еще 2 раза. Сесть. Подняться. Еще 1 раз. Подняться. И теперь добавляем движению скорости вниз-вверх. Сесть, подняться, сесть, подняться, сесть. Хорошо. Теперь 3 пружины. И 3, 2, 1. И вытянуться наверх. 3. Ну что, будем добавлять движение рук, хорошо? Мои любимые. В сторону, центр и подняться. Еще. А нет, любимые дальше. Любимые дальше, отлично. Последний раз. Сейчас они будут. Садимся, открываем. Вытянуться хорошо руками в сторону сначала, да. И теперь мы соединяем с тобой локти к центру. Есть. Как будто растягиваем пружины или резину со стороны. Вот прям тяни к центру тела. Старайся свести. Да. Вот здесь впереди мы открываемся, а серединку спины чувствуем. Есть. Ноги мы тоже чувствуем, пока об этом всем говорили. Последний раз. Хорошо. Подняться, вес перенести вперед. Руками вытянуться назад и вверх. Попружинить еще здесь. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поехали. Теперь отсюда мы садимся вниз. Руки наверх. Центр. Подняться. Сесть. Наверх. Центр. Подняться. Сесть. Наверх. Центр. Последний раз. Сесть. Наверх. Я уверена, что вы уже почувствовали движение. Подсядьте, подставьте сзади стоящую ногу, впереди стоящую поставьте на пятку и наклонитесь к ней. Выдохните, расслабьтесь, получите удовольствие от растяжки. Отлично. Ну что, мы с вами будем двигаться дальше. Теперь нам уже понадобится опора, поэтому мы берем с вами
стулья и разворачиваем их вот таким образом, ставим рядышком, чтобы мы могли придерживаться за спинку. Есть. На кубике мы с вами будем стоять. И стоять будем, начнем с вами с левой ноги. То есть нога, которая у нас дальше от опоры, будет стоять на кубике. Проверяй, Вик, насколько тебе там устойчиво. Да, чуть-чуть в сторону, чтобы удобно было двигаться. А если без кубика делать, что нам дают кубики? Кубики нам дают дополнительную амплитуду. То есть если бы мы садились на полу, то мы бы чуть-чуть меньше задействовали мышцу, чем здесь, где мы можем сесть глубже и, соответственно, больше усилия приложить для того, чтобы подниматься. Окей. Плюс они дают нам нестабильную опору, и поэтому больше мышц подключают в работу. Мы снова перенесли вес тела вперед на кубик. Если у вас есть опора чуть выше, это будет даже удобнее. Поднимаем ногу сейчас в баланс. Есть. И отсюда мы опускаемся вниз и возвращаемся вперед. Давай руку тоже возьмем вперед перед собой и при подъеме будем тянуться вверх. Еще вниз и наверх. Еще один раз вниз и наверх. Внизу мы сделаем паузу, руку сгибаем в локте, и теперь мы с тобой разворачиваемся ребрами от стула, от опоры, возвращаемся в центр и поднимаемся, вытягиваемся за кончиками пальцев. Сесть, развернуться, сделать ротацию и вернуться вверх. Еще сесть, развернуться, вернуться вверх. Последний раз сесть, развернуться, вернуться вверх. Теперь в верхней точке мы с вами садимся, призгибая опорную ногу, а правая нога тянется вперед и касается пола. Коснулась пола, вверх. Затем в сторону, вверх. И мы уходим назад, точно так же, как мы с тобой садились. Разворачиваемся, возвращаемся в центр и поднимаемся. Давай еще раз медленно. Вперед, коснуться, подняться. Садись на опорной ноге, на вот этой, да, вверх. И теперь мы садимся в выпад. Сесть, развернуться, центр и подняться. Еще один раз. Сесть вперед, наверх, сесть в сторону. Есть. И назад. Сесть, развернуться, центр. Готовы в темпе? 4, 3, 2, поехали. И сесть, вверх, сесть, вверх. Разворот. Отлично. Не забываем при этом все время вытягиваться макушкой вверх. Длинный позвоночник. Стараемся сохранять осевое вытяжение. И назад. Сесть, развернуться. Стоп, здесь. Остановимся. Теперь из этого положения мы руку отпускаем вниз, поднимаемся в баланс, и сзади стоящая нога у нас выходит в такое положение ласточки. Да, при этом мы стараемся вращать ногу внутрь на этот раз. И возвращаемся, садимся в баланс. Снова подняться и вернуться. Есть. Отталкивайтесь от кубика, поднимайтесь словно на ступеньку. Еще раз. Выдох. Есть. Остаться. Удлиниться грудью вперед. И только попружините ногой, которая в воздухе. 8. 7. Опорную ногу чуть-чуть согни. Да, ребят, сгибаем ногу, на которой стоим. Еще 4. 3. 2. Теперь мы с вами поднимаем, подтягиваем колено к животу. И вытягиваемся. Еще. Подтянуть. И вытянуться. Соединяем локоть, колено, слегка скругляя поясницу. Вот он наш баланс. Последний раз, да. Отлично, хорошо. Опустили ногу, уперлись второй рукой в области колена. И нам с вами нужно доработать только сзади стоящей ногой. Мы будем работать вверх и вниз, вверх и вниз, вверх и вниз, вверх и вниз. Последний раз. Достаточно, хорошо. Снова растянем впереди стоящую ногу. Давайте сейчас на этот раз ее заложим сверху, вот так, чуть-чуть выше колена. Это называется растяжка в форме цифры 4. Опуститься вниз. Похоже? Опуститься, растянуть. Колено толкается в пол. Как дела? Класс. Хорошо. Почувствовала немножко ноги, ягодицы? Ягодицы точно. Ну, это уже горят. Я надеюсь, что у вас тоже, вы не филоните. Я уверена в этом. Если уже собрались тренироваться, так нужно выкладываться. Теперь наша с вами задача поменять ногу и, соответственно, положение стула. Поэтому вы переставляете его аккуратно на вторую сторону. И я напоминаю, что теперь у нас правая нога, если вы делали с нами точно так же, то правая нога сейчас у вас уходит на кубик. В любом случае, она должна быть дальше от вашей опоры. Сзади стоящей ногой мы будем шагать назад и затем возвращаться вперед. Итак, вверху в баланс. Садимся, рука вперед. При подъеме рука наверх. Чуть можете, если стул у вас такой же высоты, как у нас, чуть ближе его к себе поставить и кончиками пальцев легко придерживаться. Держим баланс. Да, кстати, в бар, ну, как в балете, балетный станок – это такая ассоциация с партнером, то есть мы на него ни в коем случае не вешаемся, а только легко придерживаемся. Еще раз, вот в данном случае у нас точно.
Партнеры были бы рады. Есть, внизу стоп. Остановились. Руку складываем вот так, таким образом вперед, плечи опускаем. Мы стараемся, опять же, не заваливаться на нашу опору, слегка придерживаться. Разворачиваемся с Викой от вас в центр и поднимаемся вверх. Давайте еще. Сесть, разворот. Есть. И во время всего движения вес мы стараемся сохранять в большей степени на впереди стоящей ноге. Сесть, развернуться, подняться вверх. Еще. Сесть, развернуться, подняться вверх. Еще один раз. Сесть, развернуться, подняться вверх. Стоп, здесь задерживаемся. Дальше мы с вами уходим ногой вперед, подсаживаясь на той ноге, которая на кубике. Вырасти. Держись. Да, держись в сторону. Есть. И садимся вниз, как мы с вами опускались. Отворачиваемся. Центр, подняться. Итак, вперед, вверх, в сторону, вверх, сесть, развернуться, центр, подняться. Еще вперед, в сторону, ага, есть. Вика уже смелая, отпускает опору полностью. Научилась левитировать. Ты не такому научишься. Бар — это не только тренировка на все тело, но еще и дополнительные скиллы, суперспособности, развернуться. Есть. Хорошо, стоп здесь. Давайте уходить в наклон. Итак, мы вытягиваемся. Рука тоже назад. Давайте проверим осанку. Вынырните, оттолкнитесь от опоры, грудью вперед. Ногу сзади стоящую полностью выпрямить, а впереди стоящую чуть-чуть согнуть. Есть. Отлично. Возвращаемся. Еще. Вытянуться. Есть. И мы стараемся завышать ногу, но за счет мышц ног и ягодиц. То есть не поясницы. Еще раз. Хорошо, стоп. Зафиксировали. Давайте немного попружиним. Вверх. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Теперь мы с вами вытянем руку вперед и будем соединять локоть и колено. Еще. Выдох. На опорной ноге чуть-чуть присаживаться. Еще 2. Еще 1. Стоп. Давай еще допружиним с тобой. 4. 3, конечно. Нет, 2. Почему бы и нет? 1. Хорошо, отлично. Опускаемся. Впереди стоящую ногу мы ставим на пятку, наклоняемся к ней. Есть, отдыхаем. 4, 3, 2. Отлично. Хорошо, ну что, будем двигаться дальше. Мы с Викой обещали, что сегодня у нас тренировка в большей степени будет на бедра, на ягодицы. Мы по-прежнему будем использовать блоки с вами и стулья. Разворачиваем стулья сиденьями к себе. Вот так ставим. Угу. Для первой части нам понадобится стул, для второй части понадобится блок. Блок пока в сторону отложите. Подвигаемся к передней части вашего коврика. Нам нужно с тобой лечь. Что новенькое? И стопы зафиксировать, положить на стул. Ребят, если у кого-то данное движение вызовет дискомфорт, вы можете делать все то же самое, только стопы будут просто на полу. Это как и с блоками. Мы за счет нашего стула добавляем себе амплитуды, соответственно, сложности. Подвигайся чуть-чуть ближе вперед. Есть. Мы упираемся с вами, будем упираться в верхней точку всей стопой. Для начала руки вдоль корпуса. Мы опираемся на всю поверхность руки и на ноги. Выталкиваем таз наверх, уходим в положение такого плечевого моста. Давим на руки. Есть. На пространстве между лопатками, ни в коем случае не на шею. Есть. И опускаемся вниз. И снова с выдохом поднимаемся вверх, ягодицами стараемся себя вытолкнуть. Тебе, чтобы было удобнее ягодицами толкаться, чуть ближе нужно к стулу подвинуться. Так у тебя нагрузки очень много на задней поверхности бедра. Угу. Еще вытянуться вверх, вверху постараться всю стопу поставить, опуститься. Есть. Вверх, опуститься. Чуть быстрее. И 8, вниз, 7. На руки тоже давите, это ваша опора, вы от них отталкиваетесь, даете себе стабильности. 3, еще 2, наверху стоп. Есть. Стараемся ребра не раскрывать, пружиним. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодцы. Опускаемся вниз. Как ноги? Почувствовались? Ну, конечно же, если у вас есть больше времени, то вы можете сделать больше повторений, но мы пока будем двигаться дальше. Выпрямите одну ногу, немного расслабьте ее, носок на себя от себя. Есть. Поменяйте. Сколько всего разного можно сделать просто со стулом. Универсальный, оказывается, предмет. Да. Тоже знал. Мне кажется, любой фитнес-клуб должен себе закупить обязательно. Итак, мы теперь с вами немножечко отодвинемся дальше. Элегантно. Кубик поставим под правую ногу. Положение будет похоже на то, что мы делали только что с вами. Руки вдоль корпуса.
Есть. То есть стопы у вас на одной линии. Мы приподнимаем снова таз наверх. Давайте, чтобы мы прочувствовали еще артикуляцию позвоночника и его движения, сначала прижмем поясницу вниз, лобковая кость наверх, да, и затем поднимаемся вверх, опираясь на руки, и опускаемся вниз. Чуть-чуть быстрее. Вверх, вниз, толкаясь двумя стопами. Вниз, еще 2, 1. В верхней точке стоп. Поднимаем ногу наверх. Опускаем. Опускаемся вниз. Вверх, нога, центр, вниз. Вверх, нога, центр, вниз. Последний раз. Нога, центр. Теперь мы поднимаемся наверх, вытягиваемся за ногой и будем опускаться вниз и наверх. Вниз и наверх. При этом мы стараемся не опускать таз со стороны опорной ноги. Еще 2. Последний раз. Хорошо. Есть. Отлично. Поднимите наверх и как будто что-то зачерпываем, вытяните вперед. Есть. Если стул у вас слишком близко, то вы стул тоже зачерпнете. Еще раз, но ничего страшного. Есть такое обходное движение, маневр поставить, опуститься вниз. В этом движении вы должны стремиться ощущать мышцы задней поверхности бедра и ягодиц. Ты чувствовала? Как раз. Супер, отлично. Если чувствуете поясницу, значит проверьте положение ребер. Бывает так, что мы просто выгибаемся в ребрах, толкаем их вверх. Наша задача их закрыть и поднимать себя тазом. Вторая сторона. Руки вдоль корпуса. Поехали. С выдохом поясницей прикоснуться к коврику. Лобковую кость толкнуть наверх и вернуться вниз. Делаем глубокий выдох. И опускаемся вниз. Еще выдох. Опуститься. Наверх. Руками отталкиваетесь в том числе. Подняться вверх. Теперь мы добавляем подъем ноги. Поднять. Коснуться. Опуститься. Вверх. Вытянуть. Поставить. Опуститься. Руками выталкиваете землю, пол. У кого что. Еще раз. Хорошо. Давайте теперь остановимся наверху. Стоп. Есть. И только ногой мы тянемся вниз и вверх. 2. Руками продолжаете выталкивать пол. Еще 4. 3. 2. 1. И вы помните, мы сгибаем ногу в колени, вытягиваемся вперед. Есть. И тянемся как можно дальше, таким зачерпывающим движением. 2. 1. Хорошо. Опускаемся вниз, опускаемся вниз. Есть. Теперь мы кубики забираем с вами руками. Это было очень элегантно. Эти непроизвольные инстинкты. Ноги 90 градусов. Сделаем буквально парочку движений на мышцы живота и будем с вами заканчивать. Итак, первое, что мы делаем, мы руки заводим за голову, кубик сжимаем с двух сторон, либо книгу. С выдохом тянемся вперед и возвращаемся обратно. Еще выдох и вернуться обратно. Выдох. А теперь мне бы хотелось, чтобы вы сократили стопы. Кубик зафиксируйте здесь, положите прямо на ноги, чуть ниже опускай пятки. Есть. Руками тянемся вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дотягиваемся, забираем кубик, вытягиваем ноги вперед, кубик за себя, укладываем. Только руки. Еще. Забрать руки, ноги. Только руки. Еще. Руки, ноги. Только руки. Стоп, забрали. И теперь кубиком тянемся вперед и вверх. 10, 9, 8, 7. Выше лопатки. 6, 5, 4. Еще выше. 3. Не сдаемся. 2. А теперь ноги. 8, 7. Кубик вперед и вверх толкаем. Еще. 4, 3, 2. Молодцы. Хорошо. Опустились. Вытянулись руками за голову. По-хорошему повторите так 3 раза. Да-да. Да, слава богу, сейчас у нас технологии позволяют поставить репит. Есть. Ну, а если вам достаточно для первого раза, то на этом мы закончим. Поднимаемся. Ну что, мы переходим с вами к самой приятной части тренировки, к растяжке. Хотя у каждого свое приятно. Правая нога вперед. Левая нога сгибается в сторону, носок мы натягиваем от себя, вытягиваемся за кубиком, стараемся удлинить позвоночник, макушка тянуться вверх, копчиком в противоположную сторону. С выдохом мы наклоняем таз, мы складываемся именно в области тазобедренного сустава. Супер. Ягодицы старайтесь столкнуть из-под себя, кубиком потянуться за линию стопы. И возвращаемся наверх, делаем вдох, снова удлиняемся. Еще раз с выдохом наклониться вперед. А теперь мы сокращаем стопу на себя, носок на себя. И с выдохом стараемся кубиком потянуться за линию стопы. Если у вас это получается, вы можете даже зафиксировать его вот сюда за стопу, увеличивая степень растяжения. Еще раз. Выдох. Если не получается, в этом нет абсолютно ничего страшного, просто тянитесь вперед. Есть. И давайте мы остановимся.
Те, у кого получается зафиксировать кубик за стопу, прям хорошо подтягивается носок на себя и усиливаете растяжение мышц голени. Отлично, у тебя получается прекрасно. Но если вдруг вам это сложно сделать, вы можете немного присогнуть колено, ягодицы толкнуть назад и стремиться складывать живот и ногу. Лучше правильно, чем глубоко. Постепенно амплитуда придет. Есть. Хорошо. Оставили кубик там, поднялись. Вот эту ногу, которая у нас находится впереди, мы сгибаем в колени, пятку подтягиваем к ягодице и аккуратно оттягиваем бедро назад. Есть. И мы стараемся на весу, да. То есть мы с вами стараемся, я покажу спереди, колено завести за линию таза и создать вот здесь такую прямую красивую линию, даже не прямую, а дугу, и растянуть мышцы передней поверхности ноги. Есть. Хорошо. Вторая сторона точно так же. Мы вытягиваемся с вами сейчас левой ногой вперед, носок от себя для начала. Вытягиваемся за кончиками пальцев вверх, удлиняемся. С выдохом наклоняемся, тянемся вперед. Вернуться. Еще. Выдох. Вернуться. И теперь стопа на себя. За линию. Если достаете, подтягивайте. Помогайте себе руками. Если можно это помощью назвать. Давайте еще один. И в следующий раз будет фиксация. Зафиксироваться, подтягивать. Можно вот так кубик развернуть, кому как удобнее. Подтягиваем пальцы на себя, пятку толкаем вперед. Грудью тоже стремимся вытягиваться вперед, животом складываться с верхней части ноги. И расслабляться, выдыхать, дышать. Дыхание ни в коем случае не задерживать. Ты дышишь? Да. Класс. А вы дышите? Дышите. В любом случае дышите. Хорошо. Отлично. Опустили. Эту же ногу мы заводим назад. Есть. Пятку к ягодице. И теперь из этого положения мы начинаем медленно отводить ногу назад настолько, насколько получается. То есть наша задача продолжать тянуть, оставить таз на месте и вот колено завести как можно дальше, стремясь вот здесь добиться ровной линии. Тогда вы почувствуете хорошее вытяжение. Да. Есть. Можете попросить кого-то дома вам помочь. А мы пока завершаем, разворачиваемся вперед. Делаем глубокий вдох, вытягиваемся за кончиками пальцев. Выдох. Еще один раз глубокий вдох. Выдох. Спасибо вам большое за тренировку. Мы заканчиваем. Спасибо за внимание, за то, что тренировались с нами. Обязательно уделяйте внимание своему телу и своему здоровью. Находите на это время. Вы огромные молодцы, как и мы. Мы тоже, да. Так что мы ждем вас на следующих тренировках. Напоминаем вам, что надо подписываться на Катю, потому что у Кати есть классные онлайн-тренировки. Ссылочку мы оставим в описании видео. Расскажи, Катя, что у тебя там интересного есть? Мы будем тренироваться с вами в онлайн-формате 3 раза в неделю. Вы будете получать каждый раз новую тренировку. Иногда они будут с акцентом на баланс, на координацию. Иногда мы будем добавлять небольшой инвентарь, вот как сегодня, да, мы использовали кубики, книги, у кого что было. Иногда это могут быть маленькие мячи, но это из оборудования. А в целом тренировки всегда на все тело, и они помогают вам поработать над тонусом, над гибкостью, над силой, над выносливостью. В общем, добиваться красивого, грациозного тела и контроля над ним. В общем, супер насыщенная программа вас ждет, поэтому подписывайтесь на Катю, подписывайтесь на мой канал, если вы этого еще не сделали, ставьте лайк нашему видео, ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые тренировки. Ну и до скорых встреч! Спасибо за внимание, пока!